То самое состояние, когда крышу сносит, и не одно. Многие жители Новосибирска в буквальном смысле остались без крыши над головой. Мужчине, который направлялся к этому дому, повезло, он вовремя остановился. Причина такой картины – сильнейший ветер, который обрушился на город. Это далеко не единственная снесенная крыша. Кроме того, повалено много деревьев, рекламных щитов и дорожных знаков. В воздух поднимались даже остановки. Почти 50 населенных пунктов области остались без света. Как говорят синоптики, холодный циклон будет в силе еще несколько дней. Значит, и ветер тоже в ближайшее время не стихнет.